Мы переехали не в квартиру, а мы переехали в другую страну. Кто-то уехал, кто-то остался, кто-то уехал и хочет вернуться или возвращается. Кажется, что можно столкнуться с осуждением. У каждого из нас в своей жизни свои резоны, почему мы выбираем то или другое. Мое место уже не здесь. Вот я прям это поняла. Может быть так, что место не подходит, к сожалению. Отстаньте от нас, дайте нам решать наши проблемы самим. Привет-привет! Всем привет! Это «Колпак свистит», подкаст о ментальном здоровье. Здесь я, Наташа Соболева. И я, Катя Анакой. Здесь мы говорим о том, что мы думаем, что чувствуем и о чем переживаем. И сегодня у нас такой инфоповод. Да, вот прям это интро я записываю буквально сидя на коробках, потому что мы пакуем чемоданы и возвращаемся в Россию. И мы не могли пропустить такое событие и не поговорить с Наташей, с нашей гостьей о нашем опыте иммиграции, что он нам дал и чего лишил. А лишил, кажется, у нас очень многого. Так что у вас свистит, у нас свистит. Ставьте чайник, мы начинаем. Сегодня мы поговорим про иммиграцию. Эта тема стала болезненной для многих людей за последние годы. Она стала и болезненной, и очень поляризующей. Кто-то уехал, кто-то остался, кто-то уехал и хочет вернуться или возвращается, и тоже испытывает по этому поводу много эмоций. Кому-то тяжело и плохо в другой стране, кто-то тоскует, скучает, а кто-то нашел свой дом и чувствует себя хорошо. Этот опыт может быть очень-очень разным. У него может переплетаться много всего, и мне бы хотелось, чтобы сегодняшний наш разговор был нормализующим и валидирующим для любого маршрута иммиграции. Мы будем делиться своими историями и будем рады увидеть в комментариях ваши. И сегодня у нас в гостях человек, который не понаслышке знает, что такое иммиграция. Сегодня в гостях у нас Евгения Петрова, иммиграционная психологиня, авторка канала «Психология иммиграции» и замечательной книги «Это переходит все границы. Психология иммиграции». Ну и, конечно же, она сама иммигрантка и гедонистка. Жень, привет! Девочки, привет! Спасибо, что согласилась, отозвалась на такую тему и не просто профессионально, но еще и лично об этом поговорить. Мне кажется, это важно, и хоть я иногда и выступаю говорящей головой с экспертной стороны, но все равно все иммигранты, занимаются они этим профессионально или нет, проживают какую-то свою личную историю. Я рада, что сегодня можно с этой стороны поговорить об этом. Я, Жень, читала твой канал, когда готовилась, и поняла, что мы так все синхронизировались. У нас в этом году у каждой из нас 3-летие нашей иммиграции. У тебя в Валенсии, у Наташи в Казахстане, в Алматы, у меня в Буэнос-Айресе, в Аргентине. И начать я хотела, наверное, с того, что стало для вас и для каждой из нас самым неожиданным в новой стране. Да, это не обязательно что-то плохое, но что-то вот такое удивительное, что ошарашило в новом опыте. Ох, мне кажется, для меня самым неожиданным, вот о чем я вообще не могла подумать до, оказалась моя чувствительность, точнее, чувствительность моей нервной системы, а конкретно чувствительность к громким звукам. Я живу в Испании, и Испания вообще страна не для любителей тишины. Испанцы очень любят веселиться. У меня даже есть мой локальный мем, типа любой рандомный день в Испании — это праздник, потому что у нас постоянно под домом какие-то процессии проходят, там кто-то веселится, отмечает праздники. Ну и помимо этого, конечно, испанцы просто сами по себе очень шумные. Например, когда они встречаются компанией, сидят в ресторане или в кафе, они все говорят одновременно и очень громко. И я просто не понимаю, как это возможно. А в транспорте, если ты едешь, я обязательно беру шумоподавляющие наушники, потому что люди любят разговаривать по громкой связи или смотреть свои рилсики вот так, без наушников. И мне прям здесь очень громко. И я не думала, что это будет проблемой, но это реально моя какая-то личная проблема, но я знаю, что я не одна такая.
Вот, и мне прям с этим сложно. Мое открытие про мою чувствительность стало, что я крот. Я ненавижу столько лета. Мне от этого плохо, мне много. Мне много солнца. Я радуюсь дождю. Я радуюсь здесь зиме. Радуюсь любой промозглой погоде или просто нормальной прохладной погоде, когда тебя не жарит, когда солнце тебя не ослепляет. И понимаю тоже, что мой климат все-таки более умеренный. Это тоже то, что я про себя поняла и что на меня влияет, потому что как только в Буэнос-Айресе заканчивается лето, я такая сразу: на тренировку, час пешком, мне нормально, зачем вызывать такси, я с удовольствием прогуляюсь в наушниках. Как только солнце, я просто посадите меня под кондиционер, я в анабиозе. Слушатели не видят, но пока Катя говорила, я все время кивала, потому что 100% понимания. Мы очень радуемся здесь, в Валенсии, с мужем тоже, когда здесь пасмурно. И эта зима, она очень пасмурная по сравнению с предыдущими, которые мы здесь прожили, и это очень классно, потому что так кайфово сидеть дома и работать. А когда солнце, тебе кажется, я не знаю, может, это какая-то моя штука, но мне кажется, что у меня фома, и мне срочно нужно на улицу, раз там солнце, как бы оно здесь всегда, и типа тяжело иногда работать. Но работать, кстати, тяжело. Я вот по себе заметила, что мне значительно тяжелее. Но здесь тоже в Казахстане больше солнечных дней, чем в России, например, да, в Москве или в Питере. И вот летом особенно тяжелее работать, когда ты сидишь, там солнышко, погода чудесная, прекрасная, зелень за окном, горы, а тебе нужно работать. Печаль. А для меня удивительным стало, я просто сейчас прям вспомнила момент, когда мы, мне кажется, первый раз поехали в парк. Здесь есть недалеко от нашего дома большой, очень красивый парк. И мы приехали, наверное, может, неделю мы уже здесь были. И мы приходим в этот парк, и там такой пожилой мужчина, пожилая пара такая, пожилой мужчина с женой своей, значит, они вдвоем сидят, что-то разговаривают и посматривают на нас. Все посматривают. И потом в какой-то момент мы встаем, начинаем проходить мимо, и он говорит: ребята, подождите, стойте. И начинает что-то у нас спрашивать. И, видимо, у нас такие лица были испуганные. Он говорит: вы что, боитесь меня? Я говорю: а что случилось? Он говорит: нет, что вы не хотите со мной разговаривать? А что вы так реагируете? А почему вы так реагируете? Вы что, из России, что ли? То есть, видимо, вот этот, не знаю, субтитры недоверия на лице, что сейчас что-то плохое должно произойти, это настолько считывалось, и, значит, он начинает нам предлагать какие-то... скорее всего, он курт нам предлагал, либо вот что-то, сладости какие-то. И мы говорим: не, спасибо. Он говорит: да нет, я ничего плохого вам не хочу. Вы что? Я просто хочу вас угостить. Мы говорим: не, да вы что, мне не доверяете? И... прям такой диалог, я понимаю, что внутри меня так глубоко сидит вот это недоверие к людям на улице. Я не знаю, это вот какая-то моя личная штука или там культурная, но Саша тоже это ощутил, что вот вроде вот эта открытость, которую очень сложно принять, когда ты просто на улице в рандомном парке, рандомный человек тебе подходит и что-то предлагает. Вот. И потом со временем я стала для себя открывать, что это просто на самом деле достаточно открытый народ. Вообще казахи очень доброжелательные, очень радушные, они вписываются в любой движ вообще, что тебе нужно помочь. Они там уже чуть ли не всем городом вписались, чтобы тебе помочь. И вот это дружелюбие меня очень сильно покорило. Прям оно меня куда-то в сердечко прям попало, потому что первое время я прям помню, всем говорила, что у меня такое ощущение, что в Казахстане живут люди, с которыми, в принципе, как-то я вот так сложилось, что, живя в Москве, я с ними дружила. Вот все такие открытые, дружелюбные, классные, позитивные. И что как будто здесь вокруг, вообще, в принципе, такие люди. Но есть еще специфика, конечно, города Алматы, такой достаточно вайбовый, я бы сказала, город. Но, тем не менее, вот первое время меня даже в какой-то степени настораживало это дружелюбие, но потом я поняла, что можно расслабиться. Здесь, в принципе, плюс-минус люди такие. Миграция — это еще и очень больно. И вот у нас у всех 3 года этот опыт сейчас. И есть ли что-то у вас, что за эти 3 года все еще болит? Да, какие-то утраты, что-то, что до сих пор еще как-то является для вас болью? Я точно скучаю по дому, по родителям, по друзьям, по каким-то местам, которые мне нравились. Я очень скучаю по природе.
и по смене времен года. Я думаю, Катя, тебе это тоже очень знакомо должно быть. Потому что про Валенсию я говорю, что здесь погода — это 3 вида лета. Это холодное лето, нормальное лето и лето, которое пытается тебя убить. Вот сейчас в декабре, вообще зимой, сейчас холодное лето. Сегодня, например, у нас 22. То есть последний снег в Валенсии был в 60-х, если что. И как-то последние годы мы ездим куда-то посевернее в отпуск. Например, вот летом мы были в Баварии, и там было просто невероятно. Мы как раз были в конце августа, и мы застали вот этот вот момент, знаете, когда лето переходит в осень, когда вот чуть-чуть кроны деревьев начинают желтеть, вот едва-едва, вот ты чувствуешь вот запахи вот этого прелой листвы начинают появляться, влажности, и это так классно. Я даже после этого отпуска гуглила вообще влияние той природы, в которой мы родились, на то, как мы себя ощущаем. И оказывается, есть прям направление климатической психологии, которое занимается именно этим вопросом. И это очень интересно, что действительно наша нервная система, формируется в определенных климатических зонах, и мы тоже воспринимаем это часто как норму. И вот я ощущаю, конечно, что та природа, которая здесь, это средиземноморская, южная природа, она тоже очень по-своему красивая, но она для меня все равно курорт. Вот курорт и все. А когда мы ездили куда-нибудь там в Вену, вот в Чехии мы были летом тоже, и вот там ты чувствуешь такое, типа, наше, свое, вот. Оно чуть-чуть отличается все равно там от Подмосковья, откуда я родом, но все равно оно привычное гораздо более, чем здесь. И, конечно, когда вот особенно, знаете, начинаются такие обсуждения в соцсетях, что вот там осень наступает, или а вот весна наступает, а у нас как бы ничего не наступает. Просто лето длится. Вот, у меня какие-то такие ощущения. Мы сейчас ездили к океану на несколько дней в ноябре недавно. И мы приехали, но там было, правда, холодно. И мы обнаружили себя, что мы несколько дней из наших всего 4 уезжаем в городок, где есть сосновый лес. И вместо океана мы ходим по этому сосновому лесу и говорим с мужем друг другу, как в Тверской области, да? Да? Пахнет прямо нашим Конаково, да? У меня дача тоже под Конаково. Обожаю эти места, очень скучаю. Наташ, что у тебя? Ой, ты когда начала говорить, я уже приготовилась плакать. Да много на самом деле всего. Я тут недавно наткнулась на свой старый пост, там какого, не знаю, 23-го, может быть, года. И я там как раз писала про что о чем я скучаю, про что я говорю. И удивительно, что там прошло 2 года, а мой список не изменился. То есть понятно, что это люди, понятно, что это связи, несмотря на то, что они продолжаются, некоторые связи, наоборот, укрепились. Вот в прошлом выпуске я про дружбу рассказывала, и что тоже прям отношения укрепились. Но все равно вот эта дистанция, она сказывается, а я очень социальный человек, и для меня эти социальные связи терять очень сложно. Что еще? Вот это, наверное, было для меня удивлением, что я очень сильно скучаю по конкретному месту в Москве, я скучаю по Китай-городу. Для меня он связан с чем-то очень теплым, чем-то душевным, чем-то очень родным и близким, несмотря на то, что я в целом не москвичка, но это место в последние годы для меня было каким-то очень таким ресурсным. Вот. Вплоть до того, что я скучаю по любимой Дробь 8, где я записывала подкаст, куда я приходила, и вот там ребята, которые там работают, и по ним скучаю. То есть вот какие-то прям совсем маленькие штуки, которые неожиданно я стала по ним скучать. И здесь, наверное, надо оговориться важный момент, что я все-таки езжу в Россию достаточно часто, почти там раз в квартал. И каждый раз, конечно, как серпом по сердцу, потому что каждый раз я приезжаю, я еще больше скучаю, мне еще сложнее, потому что я там бываю на том же Китай-городе, но особенно тяжело от того, что вот за время моей миграции моя сестра всей семьей переехали в Москву,
Я приезжаю уже к ним в гости, и мои племянники, моя любимая племянница Алиса, и это невероятно сложно уезжать от нее, когда она рыдает, не хочет меня отпускать, у меня просто сердце разрывается. И там, когда она мне шлет кружочки, и вот она сейчас там ближе к моему приезду, и она мне шлет кружочки, чуть ли не каждый день спрашивает, когда я приезжаю. То есть какие-то... Понятно, что очень сильно по людям, по возможности к маме ездить. Хотя у меня появилось ощущение из-за этого расстояния, что как будто сильно проще из Москвы, например, поехать к маме. Как будто раньше мне это казалось какой-то очень сложной задачей. А теперь, в целом, как на метро прокатиться, поехать к маме. Такие вот штуки. И неожиданно, но это вот в первый, наверное, прям год у меня было очень сильное горевание по квартире. У нас очень сложная история произошла. Мы должны были переехать. Вот буквально 26 сентября у нас была дата переезда 3 года назад. Мы уже там начинали собирать вещи. Мы год делали ремонт в своей квартире. Мы купили квартиру. Это была огромная радость. Этот ремонт, который сложно дался. Мы 500 раз чуть не развелись, пока его делали, естественно. И вот спустя весь этот сложный путь этого ремонта мы переехали не в квартиру, а мы переехали в другую страну. И получается, что Саша, например, вообще, мой муж, ни одной ночи не провел в этой новой квартире. И вот это было для меня очень-очень тяжело принять. И до сих пор я поэтому горюю, что вот такая важная веха в нашей жизни, и это не случилось. Я прям помню, как первый Новый год я писала, что мы мечтали отметить этот Новый год в своей квартире, а отмечаем его в съемной квартире в Алматы. Вот это, конечно, очень много боли у меня вызывает. Да, я, кстати, часто довольно слышу почему-то именно истории про квартиры мне попадаются там и среди клиентов, и вообще среди знакомых, что вот люди как-то должны были вот ровно в 22-м году переехать в свою квартиру, и вот как-то не случилось, да, у всех по-своему. Я вот пока ты говорила про Китай-город, еще подумала, что я очень скучаю по Петербургу. Мы последние 1,5 года с мужем жили, мы жили в России, мы жили в Петербурге, и это прям, не знаю, Петербург-тим, в общем. И мне так там хорошо и классно, и я так и не поняла, чего все там про погоду как-то сильно ныли, скажу это слово. Мне было очень хорошо, мне очень все нравилось. У меня самая большая боль — родители. И я не могу раз в сезон приезжать в Россию. Мы, получается, приезжаем раз в 1,5 года, и это очень большой срок. И совсем недавно у моей университетской подруги совершенно внезапно умер папа, и меня так накрыло, что вот с моими родителями может что-то случиться, и я буду так далеко, что невозможно будет быстро прилететь. Потому что даже если просто моментально собраться, это все равно не меньше суток дороги от Аргентины, это 3 перелета, и это очень далеко. И это моя самая главная боль, потому что я понимаю, что они все-таки не молодеют, и, конечно, да, они не переедут сюда, тут нет никаких надежд. Скучаю по семье. У меня есть то, что утрачено, и даже если бы мы были в России, это уже и не возобновить. У меня разъехались многие друзья, но есть друзья, которые остаются в России, и есть мои братья с семьями, которых я очень люблю и по которым тоже очень скучаю. И, Наташа, когда ты говорила про квартиру, я здесь поняла, насколько для меня это важно. Мы успели пожить в нашей квартире, мы до отъезда жили там 5 лет, но вот эти 5 лет мы периодически с Андреем: какая у нас хорошая квартира, да, как здесь хорошо, да, где самый лучший дом? Здесь, да, то есть это действительно было место, которое вот дом с большой буквы. Здесь я, конечно, так не ощущаю место, где мы живем. Не саму Аргентину, а буквально нашу квартиру. Наверное, это неплохой съемный вариант, но она все равно ощущается как временная. И вот сейчас, накануне моего приезда, 1,5 года спустя, 2-го приезда после эмиграции в Россию, я просто фантазирую о том, как я сижу дома. И когда мне говорят: а ты приедешь ко мне с ночевкой, я говорю: простите, нет, куда-то все равно придется уехать, но очень хочется побыть дома. И я очень надеюсь, что это моя большая мечта, что в эмиграции у нас тоже когда-нибудь появится место, которое я смогу называть вот таким дом с большой буквы.
На самом деле сейчас подумала, вот ты сказала про вот это ощущение дома. Наверное, с этим и связано такое, в том числе, например, у меня горевание, потому что для меня это прям дом. Я сейчас вспомнила момент, как мне подруга Лена подарила браслетик такой с домиком, и что-то вроде сказала, что там вот этот домик рядом с тобой, и вот дом там, где ты. И я помню, что я поехала как раз в Россию, была там 3 месяца, и я постоянно на этот браслет как бы обращала внимание, размышляла, рефлексировала, и когда я вернулась, я ей сказала: ты знаешь, за эти 3 месяца, что я была в России, или там 2 месяца, в общем, я говорю, я поняла, что дом не там, где я. Теперь у меня вообще нет этого ощущения дома. И, наверное, как раз вот эта квартира московская, это просто правда про дом, про то место, которое мы сделали для себя. Вот, наверное, поэтому такое горевание. Хочу тут поделиться немножко своим, потому что я вас слушаю, и мне очень интересно замечать, что вот у нас, у меня конкретно совсем не так. У нас не было своего дома в России, не физического места, да, не своей квартиры. И как-то мы довольно давно думали про переезд, просто там не получалось это сделать раньше. И, наверное, вот место, где я больше всего чувствовала себя как дома, это был Петербург. И даже вот это удивительным образом 23 февраля 2022 года мы гуляли по Таврическому саду, мы жили рядом с мужем, и такие, может, мы вообще вот не будем думать, что дальше куда-то переехать, может, мы все-таки тут будем жить. Но в итоге оказалось, что нет. И почему-то только в Испании, например, мы вот в этом году купили квартиру, вообще первую для нас с мужем. Вау. Да, в ипотеку. И это все так довольно быстро и спонтанно получилось. Мы не планировали, мы не планируем жить не сами, мы хотим ее сдавать. Но вот почему-то в России это было невозможно, здесь это стало возможным для нас. Вот, и когда я приезжала летом в Россию, я, наоборот, знаете, вот гуляла по местам, там встречалась с кем-то, но я думала, что, вот мое место уже не здесь. Вот я прям это поняла. Мне очень приятно приезжать. Я очень рада, что у меня есть такая возможность. Я за нее благодарна, но как будто вот прям представить, что я могу там жить, я уже почему-то не могу, не знаю. Потому что Испания мне дала очень много, на самом деле. Мне тут хочется очень сильно отозваться, потому что вот то, о чем ты говоришь, это то, что я испытывала первые 2 года, когда приезжала. Я прям, я помню, я прям друзьям говорила, что я прям не чувствую себя уже здесь, и это уже, не мое место, не мой дом, и все для меня оказалось чужим, я бы даже сказала. И мне даже от этого плохо было, что я так чувствую. Но когда я приезжала последние 2 раза, я прям тоже помню, как мы с подругой встретились, разговаривали, я говорю, почему-то ко мне вернулось вот это вот ужасающее ощущение тоски. Прям вдруг снова это стало моим местом, вдруг снова я понимаю, как сильно я тоскую по этому месту. И вот оно как бы от приезда к приезду по-разному было. Может, это тоже с какими-то событиями, там, с людьми и встречами, и контекстом связано, но вот какое-то вот это ощущение тоски вернулось. И от него как раз стало плохо, еще хуже стало в эмиграции мне. Наташ, да, вот общаясь с тобой, вот в нашей дружбе я прямо чувствовала, как ты в эти периоды, когда ты в России, как ты буквально, вот у тебя жизнь кипит, и ты такая заряженная, и ты там можешь и где-то отдохнуть, и при этом фонтанируешь идеями, и как будто, да, такой... Да, все сдувается, как только ты оказываешься в Казахстане. Мне кажется, правда, может быть так, что место не подходит, к сожалению. 100% так и есть. Я вот так вот чувствовала, потому что какая ты горящая, когда все, Наташа в России. Да. Но это правда так. Вот ты сейчас говоришь, у меня даже слезы навернулись. И это очень сложно, потому что как будто бы, как только я возвращаюсь сюда, прям такая плита бетонная на меня опускается, мне становится невероятно тяжело выходить из дома, делать какие-то бытовые вещи, делать какие-то дела, там, приступить к работе. Я очень плохо сплю, очень поздно встаю. То есть мне все дается сложнее. И, кстати, до меня вот сейчас дошло, что один еще из моментов, который очень сильно на меня повлиял, это смена часового пояса. В Казахстане произошла смена часового пояса, и стало темнеть буквально в 3 часа дня.
И это очень тяжело, потому что я поздно встаю, темнеет через 3 часа после того, как я встала. Ну, то есть мой световой день 3 часа, и все. И это, конечно, тоже очень сильно на меня влияет. То есть помимо всего контекста, помимо того, как я себя здесь плохо чувствую. И это правда. Я приезжаю в Россию, и все, у меня, значит, жизнь бьет ключом. Куда-то поехать, с кем-то повидаться вообще запросто. Мне это все легко дается, и как-то и жизненных сил побольше. И вот он настал этот момент, и, собственно, это стало одним из ключевых факторов в принятии решения вернуться назад. Вот. Ой, ну все. Я тебя в этом очень поддерживаю. Я тебя очень поддерживаю. И я очень рада, что Саша тебя в этом поддержал, правда. На самом деле очень важно получать поддержку, потому что вот кому я успела об этом рассказать, о том, что мы приняли решение вернуться в Россию, это очень тяжело говорить, потому что кажется, что можно столкнуться с осуждением, с какими-то вопросами странными. Ничего себе, меня размотало. Да, в общем, есть и чувство стыда есть, и чувство ощущения, как будто бы то ли мы не справились, то ли как будто я от каких-то своих выборов или слов отказываюсь, хотя, конечно же, это не так. Вот. Но много людей у меня знакомых, кто вернулся, и примерно похожие чувства мы все испытываем от этого. Вот. Это правда тяжело. Вот. Хотя глобально я понимаю, что просто я уже не вывожу. Ну, то есть я объективно понимаю, что если мы продолжим оставаться здесь, либо что-то произойдет с нашими отношениями, либо что-то произойдет со мной. Ни один из этих вариантов, конечно, не хороший. Поэтому буквально про то, чтобы спасти себя и свою менталку, не знаю, свой колпак. Я надеюсь, что когда этот подкаст выйдет, и вы, слушатели и слушательницы, услышите его, Наташа и Саша уже будут в России. Это большое решение, это очень непростое решение. Но я тебя правда в нем поддерживаю, потому что мне казалось, что в Казахстане ты просто ждешь следующей поездки. Как будто бы, да, ты что-то делаешь, но как будто это правда, что ты как будто там потухаешь. И мне на это больно смотреть, потому что я вижу очень похожие штуки с Андреем. Это тоже вот отдельная тема, да, когда с партнером как будто бы получается такая, да, сложная история. Я обожаю Аргентину, я обожаю людей Аргентины. Мне безумно нравится растить здесь ребенка, потому что отношение к детям здесь просто невероятное. Мне кажется, нигде в мире больше такого нет. Может быть, я ошибаюсь, но это действительно просто, да, потрясающе. Я ни разу не видела здесь, чтобы кричали на детей, кроме русскоязычных семей, которых я иногда встречаю. Вот просто я на площадках тусуюсь детских за последние 2,5 года достаточно много. То есть это действительно очень какая-то принимающая, очень классная среда, но тут плохо моему партнеру. Вот Андрей здесь, когда ты рассказываешь про себя, мне кажется, вот в нашей паре похожая динамика, просто в твоей роли, Андрей, он безумно тоскует, он правда здесь как будто бы он понимает рационально, почему мы здесь, он делает все, чтобы наша жизнь здесь была хорошей, но он буквально, да, живет вот до наших следующих поездок. И это, заставляет нас думать о том, чтобы переехать куда-то поближе к России. И я не думаю, что мы вернемся в Россию, не думаю, что мы вернемся в ближайшие годы, а может быть, вообще, я не знаю пока. Но мне будет горько уезжать из Аргентины, но я понимаю, что я не хочу такого для своего партнера. Ох, Наташ, я шлю тебе очень много поддержки. А еще я какой-то своей частью испытываю так много злости на вот это социальное давление, которое чувствуют все иммигранты, потому что ты и в эмиграции как бы всегда недостаточно хороший, ты недостаточно хорошо выучил язык, ты недостаточно много местных друзей завел, как будто есть, знаете, соревнования. Как будто у нас мы приезжаем, нам на границе выдают чек-лист эмигрантов, и ты должен в нем, знаете, заполнять эти клеточки. И типа невозможно их все заполнить. А когда человек выбирает возвращаться, потому что иммиграция настолько сильно, опыт иммиграции, как мне кажется, зависит от
условий, в которые ты приезжаешь, от контекста, и он настолько непредсказуем. Вот сколько я работаю с иммигрантами, я завела свой канал почти что 8 лет назад, и как бы все эти 8 лет я занимаюсь этой темой, я читаю, смотрю, там, обретаю свой опыт тоже. Но я понимаю, насколько невозможно предсказать перед переездом, как у тебя сложится жизнь, потому что это пазл из миллиона разных деталей. И мне кажется, довольно часто, правда, переехать либо в какое-то другое место, либо вернуться домой — это реально наилучший вариант. Потому что я слышала и жуткие довольно истории, когда люди не справлялись с эмиграцией и уходили в один конец куда-то. Такое тоже бывает, об этом мало говорят, но это есть. Мне вот из первых рук рассказывали такие истории. И я не понимаю, да, вот моя злость рождается там, где я не понимаю, почему к нам предъявляют эти требования, которым мы должны соответствовать. То есть, в конце концов, у каждого из нас в своей жизни свои резоны, почему мы выбираем то или другое. Для меня, например, Испания не идеальная страна, но достаточно хорошая. И мы выбираем оставаться здесь. Ну, по крайней мере, еще там лет N. Не знаю, как будет дальше, но, по крайней мере, на какое-то среднесрочное будущее мы точно будем жить здесь. Вот. И опять же, почему нельзя просто дать людям жить своей жизнью, обязательно нужно иметь какое-то ценное мнение. Да, вот отсюда, мне кажется, рождается этот стыд, что типа осудят, что-то скажут, кто-то будет недоволен, и мне хочется из этой злости просто сказать: отстаньте от нас, дайте нам решать наши проблемы самим. Вот. Да, Жень, вообще очень с тобой согласна. Мне кажется, что, наверное, здесь еще подмешивается все-таки, как ни крути, политический контекст. И это не совсем, как мне кажется, что это... Вот я почему, стыд испытываю, что это не совсем про то, что, например, люди уехали, там, например, 10 лет назад, в эмиграцию, и там сейчас в какой-то момент решили вернуться, и это тоже тяжело, Но при этом как будто бы здесь еще и вот некий политический контекст подмешивается в эту ситуацию. И отсюда, по крайней мере, вот у меня отсюда стыд рождается. Что это про чё, вы же уехали, а сейчас чё, возвращаетесь? Вот, и я прям помню момент, как знакомая я что-то у нее спросила, что ты сейчас в Москве, она говорит: да, в Москве, как-то так загадочно, и потом спустя какое-то время она мне написала: я на самом деле вот решила вернуться, просто очень тяжело говорить. Я говорю: мы тоже решили вернуться, и я тебя очень понимаю. И она сказала, что впервые за вот время, которое она в Москве, впервые она услышала слова поддержки. И это невероятно сложно. То есть я прям, Жень, согласна с тобой, я очень злюсь на людей. Это тяжело уехать, тяжело вернуться, тяжело вообще принять решение вернуться, тяжело даже самим себе сказать об этом. И когда ты встречаешь еще и осуждение, это невероятно сложно. Я в этом году, как-то меня это обходило стороной, но я стала блокировать людей каких-то, которые мне не нравятся, которые приходят со своими ценными советами, и как будто, правда, хочется расчистить это пространство для своих решений. Это прям какая-то суперсила людей блокировать. Я так еще не умею. У меня это тоже, знаешь, это я beginner в этом. Я сейчас еще подумала про время. Вот тоже вчера мы что-то обсуждали про дружбу. И, я не знаю, как у вас, но для меня, то есть иммиграция стала большой просадкой в заработке 100%. То есть, не знаю, если люди думают, что в иммиграции люди зарабатывают много-много денег, вот я, наверное, не из тех. Вот. И это тоже очень много ресурса съедает и очень много тревоги. Вот я, например, раньше никогда за деньги не тревожилась так сильно, как в эмиграции, вообще никогда. То есть мне всегда казалось, деньги у меня есть, их мне хватает, все окей. В какой-то момент начинают заканчиваться сбережения, в какой-то момент начинают заканчиваться силы, чтобы заработать новые деньги. И вот вчера, собственно, мы некую формулу поймали в том, как сложно дружить в эмиграции, или заводить какие-то, связи, потому что у тебя снижается количество денег,
растет тревога, ты понимаешь, что нужно больше работать и больше зарабатывать, ты больше работаешь, чтобы заработать эти деньги, у тебя меньше времени и меньше времени на то, чтобы выстраивать какие-то дружеские связи. А дружеские связи в целом помогают какую-то, в том числе, тревогу пережить. И вот этот замкнутый круг, из которого ты не можешь вырваться. И, я на себе это точно ощущаю, что я дофига работаю, и у меня прям катастрофически мало времени на какие-то, в том числе, социальные взаимодействия. Наташ, спасибо за эту тему. Мне кажется, она тоже важная, она тоже может в слепой зоне оставаться. У меня тоже такой финансовой тревоги не было, пока я жила в России. Тоже есть тревога за деньги. Еще тут такая палка о двух концах. С одной стороны, нам как будто бы Аргентина дала большую скидку. Когда мы приехали, Аргентина была очень дешевая. Но дальше происходит, что я уже в 3-м триместре беременности, Андрей теряет работу. Ему буквально говорят, или ты выходишь в офис, буквально в офис в Москве со следующей недели, или все. Соответственно, это было все, и это было супер тревожное время. А потом еще Аргентина начинает стремительно дорожать. И сейчас это, довольно дорогая страна. Здесь дорого жить, здесь дорого арендовать, здесь дорого есть, здесь дорого все. И я согласна с тобой, что появляется вот это измерение, что у тебя появляется вот эта тревога за деньги. И как-то в своей стране остаться без денег не так страшно, как в чужой стране остаться без денег. Особенно имея, у нас было свое жилье, у вас было свое жилье. Здесь, конечно, это все тревожнее, и плюс, я думаю, что в стране в своей у меня бы тоже эта тревога подросла из-за ребенка, но сейчас мне для того, чтобы работать, нужно, по сути, содержать еще одного человека, няню, зарабатывать на нее. И это тоже, подстегивает, что ты тоже несешь ответственность. Ты знаешь, как здесь все дорого, тебе надо индексировать эту зарплату, ты знаешь, что это основная работа у человека. По сути, условия у тебя становятся сложнее, у тебя маленький ребенок, а работать тебе нужно за двоих. К счастью, я сказала, что Андрей потерял работу, он ее нашел через какое-то время, но это было таким тревожным временем. И это тоже измерение появляется в эмиграции, это тоже непросто. А еще тут интересно, как у вас, но, по крайней мере, в моем пузыре я работаю как психолог в основном с иммигрантами, и практически все люди, с кем я работаю, 95%, наверное, они в какой-то момент работы говорят, а еще я боюсь, что я умру под забором или под мостом. Вот эта тревога за деньги, она выражается вот в этой фразе. И мне кажется, что это что-то очень социокультурное. Потому что моя тревога за деньги, она вот прям вот этой фразы «я умру под мостом». А потом одна моя подруга говорит, слушай, у нас там под мостом вообще-то хорошая тусовка собирается, если что. Так что нормально у нас там будет все. Есть ли у вас тоже, выражается ли она в каких-то таких формулировках? Не знаю, наверное, до такой степени нет, потому что все-таки, если мы дойдем до такой степени, у нас все-таки есть сбережения, в которые, там можно залезть просто. Это на Новый год. Мы их хотим не трогать, потому что хочется старт сыну дать и так далее. То есть, наверное, есть такие, я бы сказала, привилегии, вот так не бояться прям смерти под забором, но не потянуть жизнь, не потянуть свои обязательства, это, такая тревога есть, конечно. У меня тоже прям нету такого, что страх умереть под забором, но, во-первых, надо сказать, что достаточно большое время из всей иммиграции мы с мужем платим за квартиру здесь и платим за московскую квартиру за ипотеку. То есть мы фактически платим за 2 жилья, и это большая финансовая нагрузка. Это, во-первых. А во-вторых, наверное, у меня эта тревога, я как-то так прям, меня в какой-то момент отщелкнуло, это выражается в сумме денег, с которыми мне легко расстаться. То есть понятно, что тоже я тут оговорюсь, что я являюсь человеком с привилегиями. У нас, правда, тоже есть некие сбережения, и, уж совсем не так, что если мы завтра что-то произойдет, что мы совсем не сможем вырулить, сможем. А я, наверное, хотела еще сказать про деньги вот что. Мы, когда переезжали в Испанию, мы переезжали по принципу слабоумия и отвага. Мой муж ушел с работы, не было работы, когда мы переезжали, и у меня было очень мало работы, прямо очень. У нас были какие-то сбережения, но мы, в общем,
Первую ночь в Испании провели так. Мы гостили там у знакомых, нам предложили комнату на первые пару недель, и там было 8 кошек и 2 собаки. Ну, в нашей они иногда заходили в нашу комнату, но просто мы спали на матрасе. Было очень жарко, это было начало сентября. То есть там 30 градусов на улице, супер влажность. И я лежу на этом матрасе, потею. У нас там раскрыты наши чемоданы с вещами. И я такая, что я здесь делаю? Как я оказалась в этой точке своей жизни? Но ничего, пока под мостом мы не ночевали. Что вам дала иммиграция? Да, 3 года все-таки большой срок. Вот какие у вас приобретения за эти 3 года? Ой, мне кажется, здесь поняла, что я очень много с чем могу справиться. Что если что, я найду выход и решение. И это, кстати, один из моих аргументов моей тревоги про деньги. Что если что, я что-то придумаю. И, наверное, иммиграция дала мне ощущение, что вот я взрослая. Мне 36, но как-то, знаете, нет момента, наверное, когда ты такой, вот я взрослый, я уже вырос. Но вот у меня, наверное, вот ощущение, что взрослые — это мы, взрослые — это я, вот оно возникло только здесь. Ну и, конечно, мне очень интересно наблюдать за тем, как по-другому могут жить люди, потому что я, конечно, борюсь со своим трудоголизмом, и испанцы в этом смысле дают хороший пример, что, зачем, если ты можешь просто пойти и посидеть на террасе с друзьями, выпить бокал вина или чего-нибудь еще, чаю, кофе. Вот зачем работать, если можно как-то отдохнуть? Но вот эта часть мне дается очень сложно. Я пока в самом начале пути. Но просто видеть, как люди никуда не торопятся, это очень, знаете, так до сих пор меня восхищает, удивляет. Мне хочется больше такого в своей жизни. Вот, надеюсь, что я научусь. Тоже стремлюсь туда, Жень. Тоже учусь у аргентинцев этому балансу. Да, пока я училась приоритизировать какие-то штуки, например, тренировки, да, которые нужны для моего грёбаного физического здоровья. Вот, что они так же важны, как работа. Нельзя задвинуть тренировку, если ты погрязла в работе. По крайней мере, нельзя так делать часто. А сейчас я такая думаю, какой бы график я хотела в 26-м году? Я бы хотела 3 тренировки уже, а не 2. А вообще, в идеале, я бы хотела 3 тренировки и 1 падал. Тренировки такие силовые. Вот как бы мне такой график организовать? Мне кажется, это тоже такое целительное влияние Аргентины. Здесь, правда, вот этот баланс важен. Но пока я только двигаюсь. Очень хочу присоединиться, потому что этим утром перед нашим подкастом мы ходили смотреть марафон в Валенсии. Вообще Валенсия очень спортивный город, и испанцы суперспортивные люди. Ты постоянно в любое время суток увидишь кого-то, кто занимается абсолютно любым спортом, будь то хождение по натянутому канату между деревьями, силовые, бег, плавание, яхтинг, в общем, абсолютно любой спорт. И я этим утром не вдохновилась на марафон, потому что мои отношения с бегом платонические, но я записалась на свой первый заплыв в открытом море на Майорке. Вау! Ничего себе. Но вот если говорить про приобретение, очень удивительно, но та свобода, которую я вижу здесь у людей, свобода именно в самопроявлении, наверное, это тот пазл, которого мне в себе не хватало вообще всю мою жизнь. То есть когда я помню, как я впервые увидела. Мы сидели в кофейне, я увидела, зашел парень, он был вообще как-то сказочно, круто, стильно одет, и у него на шее была такая нитка из жемчуга, и я подумала, вау, меня настолько это поразило, то есть это один из самых ярких моментов вообще за всю мою иммиграцию, который я прям вот настолько запомнила, и это... то есть вообще глобально мне хочется сказать, что люди в Алматы очень стильные, супер стильные, то есть
все как-то проявляются, как-то какой-то свой вот этот вайб несут. Очень много людей, которые открыто там вписываются в какие-то движухи, штуки такие, мероприятия проводят. В общем, я вот с этой точки зрения мне прям давно такого не хватало. И за 3 года иммиграции у меня значительно сильно изменился мой стиль в одежде, например. И мне это очень сильно нравится. То есть то, как я сейчас одеваюсь, то, как я проявляюсь, то, как я выгляжу, мне очень сильно нравится. То есть это прям такая важная часть меня стала, такой мой язык общения с миром. И это точно 100% то, что мне, вот то, что я получила здесь, в Алматы. И вот такие открытые, в том числе, люди, это прям классно. Ну, то есть запросто там завести какие-то знакомства с официантом в кофейне. Вообще супер. А я обожаю таких людей. Вчера вот там девушка в кофейне плакала, и мы там с ней обнимались. Значит, я ей там говорила, кто тебя обидел, давай сейчас мы решим. Ну, то есть мне как будто сложно представить, что такое было раньше в моей жизни. Вот это точно то, что появилось. Я, конечно, еще очень сильно благодарна тем людям, которые у меня появились благодаря миграции. Я познакомилась со многими, кто был здесь, но сейчас уехал, но мы продолжаем какие-то контакты с этими людьми. Я невероятно, прям безумно благодарна, что вот я познакомилась с Юлей, здесь местная девушка, единственная вот моя местная подруга, и с Олей, с которой мы прям очень сильно сдружились. Ну, то есть вот я думаю, что, конечно, таких связей, ну, навряд ли бы они случились, если бы я не была в эмиграции. И, как ни странно, еще я благодарна за все концерты, на которые я сходила, потому что как будто бы я прям помню очень много ситуаций, когда я думала, ну, потом схожу. Потом схожу. А сейчас, конечно, ценность этого возросла, и вот на скольких уже концертах я побывала, я, конечно, тоже думаю, как это классно, ну, что это тоже какое-то приобретение воспоминаний, вот, и в том числе и какое-то времяпрепровождение, там, не знаю, походы в горы, в которые мы успели походить. Прям много всего, но, наверное, самое важное, это, вот Женя тоже говорила про то, что ты общаешься с людьми онлайн. Я научилась дружить онлайн. У меня очень много друзей, которые... И очень много людей, которым я вот сейчас говорю, я тебя люблю. Но я с этими людьми никогда в жизни не виделась. Ну, то есть это люди все онлайн, и это классно, это классное чувство, что дружить можно по-разному. И, наверное, финально, что мне хочется сказать, это про DocPsyFest, потому что я понимаю, что в какой-то момент... Ну, что он пришелся на самые сложные времена и спасал, и до сих пор спасает мою кукуху. То есть вот это ощущение, что мы делаем что-то очень важное, что-то очень классное, с очень классными людьми в команде, с очень классными спикерами взаимодействуем. Вот это я понимаю, насколько это спасает мою кукуху. Вот это, ну, делать что-то важное вместе с классными людьми. И буквально вчера вот я была на стендапе, там была девушка Маша Щербакова. Прям хочу, чтобы все про нее знали, пожалуйста. Найдите ее, подпишитесь на нее. Она достаточно, ну, на удивление маленький по аудитории комикесса, но она вчера шутила про маскинг женщин с рас, и я подумала, вау! И я ей написала, естественно, и мы что-то там с ней начали переписываться, и как-то я просто сказала, что ну вот мы там на фестивале, мы проводим фестивали, мы много об этом говорим, но чтобы вот так со сцены в стендапе, я первый раз об этом слышу, и она так тепло на это отреагировала, я подумала, ну вот, а если бы не было в моей жизни DocPsyFest? Ну, то есть это настолько важная часть моей идентичности, и насколько она важна для меня, настолько она важна и для моей кукухи, конечно. Это то, что меня спасло вообще в целом в эмиграции. И это главное приобретение иммиграции. Уж не знаю, как бы было, если бы мы все не разъехались, но абсолютно точно. Ну подожди, совместный мы фест начали делать еще до наших с тобой отъездов. Да. Но вот это вот именно те масштабы, которые это приобрело, и то, как сильно это поддерживает в эмиграции, я все-таки думаю, что, ну, я могу это назвать приобретением иммиграции. Знаете, я, как это, маленький камин-аут. Все, наверное, знают, что у Дудя есть вот эти новые выпуски не знаменитости, а где он приглашает обычных людей с какой-то историей. И вот я отправила ему такое письмо. Но я не думаю, конечно, что кто-то когда-то меня туда позовет, но я отправила ему письмо с таким посылом, что «Слушай, давай
сделай уже, наконец, выпуск про психологию. Я тебе дам контакты офигенных коллег, которые просто держат этот мир, помогают всем нам не уехать. И я, между прочим, про вас, девочки, тоже думала, пока писала это письмо. Так что если к нам придет дуть, знаете... Кто это все устроил? Юрий. Контакты внизу в описании, как вы там говорите. На самом деле, это, Жень, я прям тебя очень понимаю, потому что у нас даже был какой-то созвон, я не знаю, Кать, ты помнишь или нет, как раз когда он выкатил этот пост, и мы на созвоне чуть ли там не в один голос со всей командой сказали, что мы хотим написать письмо про DocPsyFest ему. Ох, я не знаю, готова ли я к такой медийности. Я думаю, что я бы тушевалась. Но, конечно, хочется, чтобы про DocPsyFest узнавали. Наташа, я, прям до мурашек. Но мне сложно очень отделить большой период иммиграции и большой период материнства, которые у меня сошлись. Но мое точно приобретение здесь, за что я всегда буду Аргентине благодарна. Это моя спокойнейшая беременность в плане безличных тревог, с кучей поддержки, с ощущением, что все идет хорошо. Мои супер счастливые роды и материнство без постоянного чувства вины, потому что здесь как будто это в воздухе так не витает. Здесь никто тебя не будет шеймить, как ты кормишь, чем ты кормишь, что и как. Здесь очень много поддержки, очень много. Просто мы выходили с Андреем после педиатра, когда надо часто туда ходить, когда ребенок совсем маленький. Вот просто с ощущением, мы классно справляемся. У нас в детском саду есть раз в полгода встречи с семьей. То есть с каждым ребенком заполняют большую карту навыков, и с каждой семьей прицельно разговаривают, что ребенку интересно, как за ним наблюдают. И ты тоже оттуда выходишь с ощущением, какой у нас классный парень. Мне кажется, что это большая поддержка, потому что вот здесь материнство не пронизывает родительство в целом. Вот такое чувство вины, и это моя большая благодарность, потому что там много не надо, чтобы почувствовать себя каким-то не таким родителем. И, наверное, вот это внимание к тому, что кроме работы есть другие сферы жизни, и это важно уделять им внимание, до меня дошло только здесь. Вот. И, Жень, мне очень отозвались и как-то близко то, что ты говорила про ощущение, что я могу теперь со многим справиться. А у меня еще вот такое приобретение про нас как семью, что мы классная команда, что мы вывезем, что мы справимся и что мы уже со многим справились. И вот это ощущение, что ты кучу взрослых дел делаешь, и вообще-то они получаются, дает устойчивости. Правда, как-то взрослит иммиграция. Как будто год за два. Да. Наташ, а про тебя я так поржала, когда ты говорила про стиль, потому что мне кажется, что у меня тут минус 1000 очков вниз, потому что я здесь, мне кажется, перманентно хожу в образе какого-то рыбака. Я не знаю, как по-другому назвать свой стиль, потому что мне и правда не кажется, что здесь свободно люди проявляются, но из-за того, что есть вот эта хрень с товарами, много чего не доходит, а то, что доходит супер дорого, Аргентина не славится стильными людьми, спортивными, да? Стильными нет. И я здесь наоборот такая: о, эти джинсы, они у меня еще с беременностью. Ничего, сейчас я кое-где их зашью. Сейчас я кое-где эти пятнышки выведу, все сойдет, еще N лет я их поношу. И я, конечно, как будто бы, еще не набралась сил вот в сторону спорта. Меня уже хватило ресурса смотреть. В сторону того, чтобы что-то сделать со своим стилем, пока нет, но я наберусь этого. Но мне, наоборот, дала иммиграция ощущение расслабленности, что даже если я выйду на улицу в той футболке, в которой я только что там спала, или, когда ребенок совсем маленький, ты очень много времени проводишь в кровати, когда ты его кормишь, что ты периодически выходишь в футболке, в которой ты, по сути, спала. И я знаю, что на меня вообще никто косо не посмотрит. Все нормально. Вот тут мне прям хочется важную штуку сказать, в том числе и про стиль, и про вещи, что тут как будто бы вся атмосфера располагает к вот этому стилю, и в том числе, вот, например, я не так
я прям значительно стала меньше покупать одежду в эмиграции, это тоже повлияло, да, на мое какое-то вот потребительство, оно снизилось. Но я прям горда собой, что у меня сейчас основной гардероб — это дизайнерская одежда местных дизайнеров. И это невероятные ребята, которые создают невероятную одежду. Это очень все красиво, очень стильно. И вот это вот я как будто такая чуть-чуть прикоснулась к вот этому миру моды, который меня так сильно восхищает, так меня прям будоражит. И прям... вот этот стиль еще и с этим связан, что просто как будто тут, все прям располагает как-то модно, стилево выглядеть. Ой, знаете, у меня такая метафора сейчас родилась, что вот мы же не можем часто выбрать, точнее, не часто вообще, мы не можем выбрать родителей и детство. Типа, в каких условиях мы родились и росли, это не вопрос выбора, это просто вопрос везения. То в эмиграции в какой-то степени мы можем выбрать условия, в которых мы будем расти дальше. Да, и вот понятно, что это очень сложно предсказать, опять же, но, грубо говоря, если ты переезжаешь в Париж, да, то, наверное, у тебя будет больше возможностей посещать какие-нибудь модные показы. Или вот в Алматы, да, изучать местных дизайнеров. А в Валенсии ходить на хайки, в которые ты в жизни вообще не ходила. Просто иммиграция дает те возможности, которые, может быть, ты не думала, что у тебя могут когда-нибудь быть в твоей родной стране. Например, да, я никогда не думала, что я могу начать заниматься заплывами на открытой воде, хотя я знала, что такое существует, но вот типа, здесь это можно. Здесь это много делают, это не очень дорого. И, пожалуйста. Жень, а какие бы, может быть, несколько рекомендаций, что бы ты сказала людям, у которых сейчас в голове, да, темы иммиграции в разных аспектах. Может быть, уезжать, не уезжать, возвращаться, не возвращаться. Почему, так сложно? И так далее, да? Что, может быть, да, ты могла бы сказать этим людям? Первое, я дам универсальный совет. Мне кажется, вот если есть какой-нибудь универсальный совет, то это будет он. Это в первую очередь, чтобы лучше себя чувствовать, нужно строить, эту сраную, скучную рутину. Спать, есть и двигаться. Ничего другого люди не придумали. Если что-то из этого страдает, все остальное уже за ним тянется. Поэтому если как-то можно себе здесь помочь, то точно стоит в первую очередь делать это. А второе, мне кажется, вообще в эмиграции довольно часто бывает важно сверяться с ценностями. А зачем мне это надо? И мне кажется, вот в ценностном вопросе можно найти свой ориентир. Потому что выбор вернуться — это же в целом ценностный выбор. Выбор остаться — это ценностный выбор. Выбор сменить страну — тоже ценностный выбор. Почему мне это важно? В чем я вижу здесь смысл? Да, и поскольку, когда мы, как эко-терапевты, работаем с ценностями, да, мы же ищем вместе с клиентом то, что именно ему в его контексте конкретно подходит. И это может быть совершенно непонятно кому-то другому, но для этого человека это работает именно так. И если сам человек видит в этом для себя какую-то ценность, он хочет к ней идти, то значит надо делать так. В общем, мне кажется, важно иногда задавать себе этот вопрос самостоятельно или с помощью каких-то помогающих практиков. И мне кажется, что если чем мы можем закончить, то это не забывать, зачем это все. А мы тут не только взрослые дела делаем, но и веселимся. И как-то хочется, чтобы, знаете, это не было постоянной работой, что в этом было в эмиграции, в вопросе эмиграции было вот это вот и легкость, и веселье, которые тут тоже иногда бывает. Поэтому давайте быть чуть менее серьезными. Это я прежде всего себе говорю, как главные душнили. Да. Вообще, мне прям хочется добавить, Жень, к твоим вообще великолепным советам, рекомендациям, мне хочется добавить еще важную штуку, что вообще этот выпуск родился как раз из нашей с Сашей идеи вернуться в Россию. И я понимала, что как будто бы у меня есть эта потребность поговорить с людьми, которые точно поддержат
И хотелось, может быть, даже в какой-то степени, не знаю, назову это так, перформанс из этого сделать, потому что хочется как-то нормализовать, в том числе людей, которые остаются, которые уезжают и возвращаются, которые уезжают, хотят вернуться, но не могут вернуться. То есть очень хотелось всех поддержать. И я вам очень благодарна за то, что на самом деле разговор не ушел в какое-то печальное, заунывное русло, а мы поговорили о разном. И это прям невероятно круто, потому что мне кажется, что по итогу правда получилось то самое важное, для чего, по крайней мере, мне хотелось этот выпуск записать, чтобы, как обычно, напомнить себе и слушателям нашим, да, что никто не один.